зачем вы вот это делаете? Я вас не понимаю. Что вот я ходил в суд с вами судился? Вот зачем это делать? Что вы мне хотите впарить? Потому что у меня есть там в том году нарушение, вы хотите мне впарить? Друзья, всем привет. Даю для комментов видеоролик, который мне предоставил мой подписчик. Давайте посмотрим видеоролик. Прокомментируйте, правильные действия были ли работников полиции или нет, и правильные ли действия были водителя данного автомобиля. Итак, смотрим видеоролик, комментируем, обязательно высказываем свое мнение по поводу действий патрульных полицейских и самого водителя. Меня больше всего интересуют комменты действий самого водителя. Друзья, подписываемся на канал. Комментируем, ставим лайки, приглашаем своих друзей к подписке на мой канал. Итак, погнали смотреть видос. Ну, я слушаю вас. Давайте не задерживайте, я вообще-то спешу. Я с людьми еду, что вы меня остановили? Вы уже сказали, давайте, все, говорю. разглядывайте Давай. справу, составляйте постановление, если вы считаете в чем-то, что я нарушил. Что я нарушил? Говорите. Да вам уже сказал. Вы только включили свой телефон, уже кажется, чтобы ну, все рассказывал по другому кругу. Ну, скажи еще раз. ну, все, при свидетелях, давайте, говорите. Да вам уже сказали все. Что сказал? Вам тяжело повторить или что? Нет, да. я да. с вами не разговаривал. Так, а где, а, а а а а ваши? Так, кто подходит сюда? Сейчас подойдет. Давайте. Ну, что вы переживаете? Давайте. Приживаюсь, потому что вы меня задерживаете. Так а что случилось? Я не понимаю. Отсутствие дальнего света или ближнего? А, непонятно, он сам не знает. Так, не может просто ничего. Просто шли, все было нормально, никаких проблем. Свет присутствовал весь, никаких проблем. Мы проблем. нас остановили, по-моему, даже без причины. Вас никто Вы вообще не. Мы как понимаю. бы пассажиры да, такси. Давай. Ты не говорил, куда вы спешите, я же не знаю, просто говорите, что вы спешите. Куда? Он Если вы скажете, нет? может что-то изменится. А что может измениться? Может, Вам говорить. причина нужна? Что? Причина нужна, да. Мы не рожаем, что? Да. Что вы ищете сейчас? Что вы делаете? Что вы сейчас делаете? буде розпочинати зразу справу. Вам зараз все повідомлю. Який розгляд справи? З приводу вашого можливого правопорушення. Можливого? А це як так? Можливо. Так. Так, так. Шановне люди, це прийде фіксація. Зараз на цьому місці саме за адресою. Так. Місто Кернічук, Проспект Свободи, 28, дроб 42. Розпочинається розправи щодо вас. Ви адекватний? Ви можете так, сказати вже? Ви? вже? ви можете сказати, взагалі, що ви мене встановили за порушення права? За яке викурувала транспортна засоб темнопородовий без ближнього світла. Як це без ближнього сп... Я їхав з ближнім світлом фар. Ніколи? На які габарити? Ви мені сказали, що мене фари не роблять? От свидетель є. Да, да, що, що, да. що вони роблять? Вам показали, що це. Скажіть мені, що вони, в якому діапазоні вони роблять, що там А робите. є так, метал, права сильніше. Як, не Ч, так? Ч, чи, ну, що, як так? Ну, яка різниця? Це плохо? Це ми розібралися. Далі що тепер? Значить, горить. Зараз розвіду справу, значить я дивлю відео що доки, щоб ви рухались без ближнього світла. Пред'являйте, покажіть мені. Перемикання зараз? перемикання ближнього і дальнього світла це є. Ні, я просто вас запитую, як. Так, визуал подано, что зараз дата да, нас... Да, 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 да. На 2019 рік розісправа розпочинається 22 годині 20 хвилин за адресою міста Кремлючук поставського свободи 28 дроб 42. Щодо вас, водій, можете під'явити якісь документи, які посвящують вас. Ви будете заставляти постанову. Зараз ми, Адмін... Встановлює... Адмін... Зачем? ми встановлюємо учасників під'єдку. Як... Ви будете, будете заставляти? Зараз проводиться розісправа. Проводьте. Показывайте вас... мне доказы. Да, зараз предъявлю. Ну, предъявите, а я вам предъявлю документы. Паспорт, Покажи, да, покажите, да, покажите мне доказы, мы будем я разглядать ситуацию. Вы, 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 Нет. Заход, ну, я еще? Для я буду показывать я кажу, Для я меня, вы же меня запомнили. Ну, вы же меня обвиняете. Да, конечно. Я пока что вас не дозрю, я вас не виноват. Не, вы сказали, что я двигался без света. Вы сразу сказали, что у меня включенный дальний свет, потом ближний, потом мы выяснили, что он работает. А теперь вы говорите, что я без света ехал. Без ближнего, чи без дальнего. Это справа про жилья, сержант полиции, сержант Александр Леонидович. С приводу вашего возможного правопорушения, за статей 122, 6, 1, порушения пункта Можливо, порушення пункту правда як це можливо, доказ. я не понімаю ще. особа, А як це можливо? Зараз під ви під'являєте мені вам... те, що я їхав без чого? Без ближнього світла чи дальнього Ми їдемо. без ближнього світла, Фар фарф та ми не їдемо ви за вас. Ну це смішно просто <ривіт> вообще. Э, Згідно статті 63 конституції України, ви можете не свідчити проти себе проти своїх близьких родичів тарівни, коли яких визначено законом. Mm. Э, Зі на статті 268 Кодексу України вправдиння правопорушення під час рази Мати право користуватися від допомогою, надавати пояснення, заявляти клопотання, додавати докази, з ними з матеріалами справами, користуватися прикладачем, якщо не розумієте мову, яку ведеться розі справи. Угу. Ваші документи можна. вам, документи? вам Ваші права зрозуміли? Мені так. Да. Які вам? А хто ви? Документи вам які? Як це? Які посвідчують вас, хто ви такі? Посвідчення ваше можна? Яке? Посвідчення водія? Ну, і можете і водія показати. Не, не та, а чого ви включаєте дурачка? Ви ж остановили, ви хто такий? — А які вам документи? Ви поліцейські? Вам які документи? Що посвідчує, що ви поліцейський? Хто я такий? Чого ви мене зупинили? Ну, мабуть, да. так. Можете права показати? Можливо. Мені все, все одно, що вас вирішується. Я хоча б вашу фамілію -ка буду знати. No. Все. Я ж вам представився. Прізвище моє середа звати Олександром. 22 года. Хорошо, да, хорошо спасибо. Познаемся? Так. Вам сказать да. могу, Богомаз. Для чего вам? Вы думаете, что я не гражданин или что вы хотите этим? Что вам это даст? Нате, вам документы. Смотрите. Странные какие-то у вас методы. Вы так Ну да. Что-то такие да, предъявы непонятные. Остановили, что у меня ни не... дальний, ни ближний, ничего не работает. Что вы хотели этим показать или сказать? Богомаз Евгений Николаевич. Так, Богомаз Евгений Николаевич, 27 березня, 83-го. Вы посадили Украину. Чего вы не можете Кто я? Что на можно мы поедем, а? Давайте не будем это цель. Люди едут. Да вы это, что, что, что это за прикол? Вы а, уже полчаса порядке, разговариваете, а Макдональд сейчас едем. А потом едем в город, если Ну, по городу. Ну, потом, нам, ну какая разница? разница? Ехать, понятно, что, что это я за разговор? Зачем он, к чему он ведет? Какие-то эти. Євгеній Миколаївич, да. будете надавати якісь пояснення з приводу вашого? Що... А які пояснення? А? Я не зрозумів моє нарушення. Що в мене не, не, що, не горіли в ближній світ, чи що? Чи далі? Те, що ви керували транспортним засобом, в темному городі, ви без ближнього світла Я їхав з ближнім світлом фар. Ви встановили, сказали, в мене не роблять фари. Я вам показав, що вони працюють. Вам показалось, что они не работают? Они работают. Вот видите, сейчас работают. Люди видели. Всем мы разобрались. Ну что еще теперь? А надо вас фара, ну, да, а думали, у вас ближняя Лива пара, Ну светочная. Да, вы думали, что есть? я без света еду. Я со светом. Что да. мне сделать? Видео По, поменять лампочку? Давай я видео покажу, так? Ну показывай. Показывай. Короче, братан, держи, боксин. Они адекватные. Я тебе серьезно. Я тебе говорю, говорю ну это дебил удачи. Спасибо. Что вы творите? Я вас не понимаю. Вы, а вам что вы мало едете? нарушений. Да что вы мне телефон показываете? Господи. Ну я, если вы сейчас не могли определить тут, что у меня фара не работает. Вы мне хотите на телефоне показать. Ну вы нормальный. Ну зачем вы вот этот цирк? Ну давайте, показывайте. Мне же интересно, что он увидит. на Боже, вы... ну, чем мало вам нарушителей нормальных, не? Mm? Вот что вы меня, ну показывайте уже. Вот, а, бачите, это а с ближним светлом едет. Да, я знаю. Ну, бачу, что. Mm. вы едете на да, Где я? Там что номер у меня есть, что-то. І чого ну, я на габаритах? Ну, чого я на габаритах. Ну, якщо мене ви не оприділили тут на місці, що у мене ближній світ не робить uh -huh. світло, так ви мені сейчас тут тюхаєте, що я там на, на габаритах не, вас, їду. зараз uh, сейчас сзади, ну ззаді покажіть, Не видно фари, як я на это заеду. Ззаді от покажіть. Хорошо. Такого ну, от зараз там відео є, ви за мною їдете, так? Да? No, чи буде видно там? фари? А ну. Які ну фари? Фари? Де? Подождите. Я зараз щось виключив чи включив. Воно ж видно. Ну, зачем вы вот эти... на габаритах так и далее продолжаете переключать на ближнее светло? Та не переключал я ничего, я ехал спокойно и все. Если бы вы ехали вот в таком режиме, то у вас бы права фара... Ось, видишь, бачишь, фара, вот тут видно фару, а тут не видно. Так что ты мне, что мне лампочку сейчас поменять или что? Что мне сделать? У меня фара горит. Вот горит фара. я говорю как есть. И вы видите. Вы отойдите, я на вас посвечу еще раз, посмотрите на свою коллегу. Вже вияснює, що у вас ліва фара працює. І права, і ліва. Ну, так ачу а я тоді. Не рухався я на ближньої, не без ближнього, я не міг так рухатись, тому що завів вів машину і поїхав, У мене включені, отак дальні фари всегда. Я отак глушу машину, отак завожу. Як вона може в мене... Что вы хотите? Мне надо меня, меня постанову составить. Ну составьте, я приду, суд будем там уже разовать. Зачем вы меня сейчас вот это впариваете что-то? Я не понимаю, что мне сказать. Само, а... Что мне вам сказать? Вы пояснения будете я Какие Я сейчас адвокату позвоню. Позвони, хоть приезжай, чтобы... потому что я не знаю, что с вами делать. Мне еще полчаса тут с вами стоять. То, что вы мне ну, рассказываете, я что не я без света ехал. 5 хол... На телефон сняли. На какой-то. На что вы снимали? Максимум 5 минут. Хол... Зачем? Зачем мне этот цирк? Зачем вы мне это делаете? Я не пойму. Никита. Ну зачем вы это делаете? Люди видели, что я с фарами. Я ничего, никаких действий не принял. Я ехал, ехал. Вы тупо развернулись над на войной. Догнали меня и сказали, я без фар, потому что вам показалось, что у меня свет не орит. Стали, я вам доказал, что вам и еще я надо. Євгеній Миколаївич, ви, ні, Миколаїв, ви да. зараз перекручуєте трошки мої слова. Mm. Я вам повідомив, коли вас зупинив, що у вас е не працює вафан. Так як вона у вас трошки не так сильніше працює, як права, ми розібралися, вона у вас працює. Yeah. Просто трошки так, не что так что вас я. вас ярче світла. Що я, я чем не їхав без света, я со светом ехал. Вы ехали зі світом їхав. Якщо ви б їхали зі світлом, на відео було б чітко видно, що у вас права фара ярче світа, ніж ліва. Не знаю, що а у вас, вас там видно на телефоні. Якщо ви ще так вважаєте, я вам нічого... Для чого? Ви будете составляти адмінматеріал? На підставі цих доказів я вважаю, що притягнути вас до адміністративних ліквідацій. За 122, частина 2. Порушення пункту 19, 1, право дорожньої руки України. Да, на площадку. Ага. Давай. Попробуй. Шо? Давай, на штраф площадку меня оттянешь. Что на А что вы показываете? Вы машину машину поставить на штраф площадку? Да, поставлю меня на штраф площадку. Вы будете составлять постанову, я спрашиваю? Я же вам поведомлю. Так, я вас буду притягивать до административной педали. Притягивайте. Будь ласка, ваша пустичная водителя, если вы сопроизвращаете. До золота. Да, держи. Зачем вы вот это делаете? Я вас не понимаю. Чтоб я ходил в суд, с вами судился или что? Вот зачем это делать людям? Что вы мне хотите впарить? Потому что у меня есть там в том году нарушение, вы хотите мне впарить вот это? Зачем это делать? У меня фары горели. Я приду судиться, и что? Что вы этим докажете? Почему вы без жилета стоите? Камера выключилась. Не, не выключилась. А, О, не, не выключена. Життя монтажное. Чего вы на проезжей части без жилета стоите? Вы отвечаете за вас? Я спрашиваю вас, вопрос задал. А если я не хочу отдавать ответ? Ну, не давайте. Ну, я что? просто, покажу людям. Покажи, а потому что ничего. там богатый, целый не. ролик. Ролик, -то. ролик смонтирую. А что <свят> так было? Что он так долго? Что он так долго делать? Вы ж меня задерживаете, я спрашиваю, что вы так долго делаете, всю процедуру эту? Что у вас там не хватает? Ой, прошу, а вы голосней, так вы не выйти вы из... из машины, чешу. Так не шо? Не а не чё? для чего? А чего я туди не хочу? Вы меня просто, чтобы я выезжал из машины, что... А что он делает? Пошел? Куда он пошел? Зачем? Сейчас до Я подойду. Ну, спрошу. Камеру шо? что А что вы так долго делаете? Что у вас происходит? Что у вас не получается? У вас? А что а так долго? Кстати, сколько я занимаюсь справа. Сейчас. Знаете? Час? Визначено законом. Ну, конечно. Сколько вы разглядаете? А вы по Сколько вы можете задерживать людину? Сколько? Да. Вообще, сколько Три задерж... часа? Если людина задержана, сколько мы уже не тримаете? Да. 3 вы 3 меня часа? задержали? Да. Ну, и вы будете три часа составлять одну постановку? Я задерживаете? Ну, так, а что вы так долго составляете? Вы кажете, что вы что... задерживаете. Вы, не вы не меня так долго 30 задерживаете. 30. Вы уже почти минут сорок. Просто... Ваш статус За... не Да? Так да. я поехал. Вы мне прошли это на этот. Шо, так ви будете тривати только постановок. Так а що ви так добре? Що у вас не получає? Натягуєте... Законом не визначено. Час розпускає. Да. Ви кажете, що визначено. Я вам кажу, скільки ви можете скільки. Не визначені? А що визначено? Ну, значить не визначений. Я визначено? не знаю. Ви ж поліцейці. Ви кажете, що ви знаєте. Ви ж поліцейський. Ви сказали, не визначений. Значить не визначений. Визначені не визначено. Не ви А ви сказали не визначено. Ты, вы что, сказали не правильно? правильно? Я не затриманный, правильно? Да. Так, значит не Я спрашиваю, что так долго? Мне интересно. Почему вы так долго это все составляете, я никаких препятствий для этого а не на делаю. Нам потребно, я Ну я не знаю, хотя бы минут за 10, ну, не, за, не, за, 40 минут. Ну, сейчас что так я в той Вы сами вышли. транспортным засобом Номерный на ближнего светлофар. Чим порушив пункт 191 А правил дорожнього руху України? Е, прийнято рішення е, притягнути вас до адміністративної віддальності за ст. 122 частина 2 Кодексу України про правопорушення та е, застосувати до вас адміністративне стягнення вигляді штрафу. Сума штрафу складає 425 гривень.